Всем привет! Передаю лучи добра из леса и расскажу небольшую историю про природу, про мусор и про эволюцию. Что, собственно, было? Я просто шел по лесу, гулял, как обычно, и тут есть одно такое уютное местечко, где я хотел просто минут 10 посидеть, посмотреть на небо. Вот небо, вон сосны, немножко посидеть и пойти дальше. Но я увидел здесь кучу мусора. И дальше как-то совершенно автоматически, просто автоматически, в этом не было никакого моего выбора, не было никакой моей воли, не было никаких размышлений. Просто автоматически я наблюдал за тем, как мое тело разводит костер и начинает сжигать этот мусор. Знаете, очень интересно получается, когда как бы немножко отстраняешься сознанием и смотришь, а что делает твое тело, и понимаешь, что твое тело это не ты. Вот, мое тело захотело развести костер. Я вам, пожалуй, даже сейчас чуть-чуть покажу поподробнее. Здесь уже намного приличнее и красивее, чем было, когда я только пришел. Но какие-то там вот ошметки мусора можно заметить, но я их все скоро сожгу. А вот так горит мой костер. И надо сказать, что само это явление, когда, скажем так, люди, условно говоря, люди, отдыхая где-нибудь на природе, оставляют за собой гору мусора, является прямым подтверждением того, что человек таки произошел от обезьяны. И что бы вам там ни говорили всякие креационисты, вот прямое доказательство. Сходите в любой лес, найдите любое местечко, где уютно гулять, отдыхать, и вы там точно найдете кучу мусора. Причем здесь биология и эволюция? Крупные обезьяны, орангутаны, шимпанзе, то есть те, с кем у нас больше всего общих генов, а генетически, я помню, где-то читал, человек и шимпанзе одинаковы на 98%. Прикиньте, 98% генов одинаковые. Так вот, такие большие человекообразные обезьяны, приматы, как иначе говорят, ведут кочевой образ жизни. То есть у них нет какого-то стационарного жилища. Они могут куда-нибудь забраться, 3 дня там покушать все плоды вокруг, просто скидывая там кожуру вниз и оставляя, так сказать, следы переработки продуктов своим телом прям там же, а потом просто уходит в другое место. И точно такой же паттерн поведения и у травоядных, например, у лошадей или у коров. Если корова захочет выпустить из себя продукт жизнедеятельности, она это сделает прямо там, где находится, и пойдет дальше. Посмотрите на хищников, на кошачьих. Они всегда за собой закапывают. Они всегда вылизываются. Потому что хищнику для выживания важно, чтобы запах его не выдал. А вот у млекопитающих иных родов такого паттерна на клеточном уровне нет. Значит, он для выживания был не так важен. Ну и что мы часто можем видеть? Какое-нибудь красивое место, где было бы приятно посидеть, отдохнуть, но в нем находится мусор, потому что кто-то другой, кто был там раньше и, видимо, не очень далеко в развитии от обезьяны отошел, оставил там за собой некоторые следы отдыха. Такая вот история. Но мне приятно наблюдать, что в принципе пробуждаются разные экоактивисты, разные волонтеры. Может быть, я когда-нибудь даже к каким-то таким присоединюсь. Я совершенно этого не исключаю. А вот, кстати, была такая забавная, не забавная, скорее, не знаю какая, просто расскажу одну еще историю. Есть одно прекрасное место, Истринское водохранилище. Оно само по себе большое водохранилище,
Ну, конкретно на нем есть одно место, куда я люблю выбираться периодически летом с хорошей компанией. Делаю это уже, наверное, лет 7. Это место, сама конкретная точка, довольно труднодоступна, поэтому там чисто. По пути можно находить огромные кучи мусора, но путь уже к самой моей любимой локации имеет некоторые естественные преграды, поэтому там чисто, и это очень радует. А однажды мы с подругой как-то решили отправиться в те места, ну, просто в формате пикника. То есть не стоять там лагерем несколько дней, а просто взяли велосипеды, проехали там 10 километров от станции до этого места, посидели на берегу, там пожарили сосисок на костре и поехали обратно. То есть такой вот легкий формат пикника, без ночевки, без тяжелого туристического снаряжения. И вот мы дошли до места, которое по всем параметрам вот красивое, и берег видно, и тень. Ну вот куча мусора рядом. Но дальше проходить преграды нам уже было неохота, учитывая, что мы все-таки не с ночевкой, а так погулять. Мы остановились там, разожгли костер, провели пикник, то есть приготовили еды, поели. А потом костер-то остался, и мы как-то вообще не сговариваясь, просто стали кидать в него разный мусор, который валялся рядом. Ну, естественно, не наш мусор, он тут уже был. И дальше история, которая меня до сих пор как-то наполняет мою душу каким-то теплом. Вот мы кидаем просто весь мусор, который вокруг находим, в костер, а тут рядом с нами неподалеку останавливается машина, люди приехали тоже поотдыхать на природе, и так подходят, спрашивают: ой, а что это вы тут делаете? Я отвечаю: вот мусор сжигаем. Просто мы вот очень любим природу, хотим, чтобы ей было хорошо, сжигаем мусор. А эти люди, это была семья с небольшим ребенком. И как-то так получилось, что они тоже втянулись в этот процесс. Особенно ребенок кайфовал. Тут что-то жгут. Ребенок активно там бегал, сам находил какие-то пластмассовые бутылки, какие-то пакетики, какие-то кидал в костер, и было видно, сколько радости это ему приносит. Ну и взрослые, как его родители, тоже подключались. Спросили еще нас: а вы типа какие-то экоактивисты? На что был ответ: нет, мы просто очень любим природу. Приехали сюда вот так пикник провести, сосисок пожарить, видим кучу мусора, ну почему бы не сжечь? Костер-то уже есть. Ну да, действительно. Вообще так вышло в моей жизни, что с 1 года меня возили в туристические походы. То есть жить постоянно на природе — это для меня довольно естественно. И привычку сжигать все, что можно сжечь на пикнике, я, можно считать, впитал с самого детства. И поэтому меня очень удивляет вот картина, когда явно люди отдыхали с костром, не с мангалом, а именно с костром, и оставили за собой кучу пластика, стаканы, бутылки, вилки и так далее. Это же все просто кидается в костер, и даже уносить ничего не надо. Ну ладно, я могу понять лень уносить стеклотару. Не одобряю, но понять могу. Ну ладно, если отдыхаете с мангалом, прям в мангал кидать пластик не надо, потому что на мангале еще жарится. Ну хотя, если вы уже все пожарили в мангале, то почему бы не сжечь в нем пластик? Ну ладно. Тут уже нужно немножко подумать для того, чтобы так рассуждать. Но если у вас просто костер, почему бы, не кинуть просто в костер все то, что у вас остается? Нет. Генетическая память предков. Мы обезьяны. Мы тут потусуемся, никогда больше сюда не вернемся. На сознательном уровне люди понимают, что мы живем тут как бы в доме через 100 метров, мы сюда иногда ходим гулять. Но клеточная память предков остается сильнее. Мы кочевники, нам ни к чему сохранять эту красоту. Вот так. Поэтому, друг мой, саморазвивайся. Саморазвивайся. А я покидаю еще дров в костер, дабы ликвидировать это оставшееся безобразие. Вот так у меня сейчас проходит день. И мне нравится, как это проходит. Здесь не было вообще никакого насилия над собой, никакого заставления.
Все получилось очень естественно, а это значит, что это то, что я на самом деле хотел сделать. Более подробно, конечно, в эту тему следования тому, что ты хочешь на самом деле сделать, раскрывает система «Дизайн человека». Если вы об этом еще не слышали, то посмотрите плейлист у меня на канале. Это то, чем я живу уже несколько лет. Но даже не углубляясь в тонкие материи, можно сформулировать так: делай то, что велит тебе твое сердце, и будет тебе хорошо. Поэтому обнимаю всей душой и любите природу, мать вашу!